Здравствуйте, друзья! Сегодня я буду опять убирать мифы и показывать реальность. Смотри, верный миф на дырочку посверлил. Так что, ребята, здравствуйте! Сегодня я избавляюсь от скрипа полов и думаю, что этот способ пригодится любому и каждому. Потому что это уже второй способ. Первый способ, вот смотрите, ребят. Первый способ, я сверлил отверстие, заливал пеной. Ничего, ребят, не тратьте свои деньги, блин. Я 1000 залил туда под пол, как скрипело, так и скрипит. Вот она, покупайте вот такие болты, вот они. Вот это вот на 110 болт, 12 диаметр его. Вот, сверло надо, чтобы сверлить, на 9. Вот, на 9 сверлом. И, ну, сейчас я вам покажу, как я закручиваю. Вот, смотрите. Вот. Берем, я вот трещоточку взял с машинной этой. И все, и погнал. Она нарезает резьбу, ребят. И все. Оп. Слышите? Все, приподнялся пол. Дальше. Закручиваем следующий. Ребят, это вообще самое нормальное. Я самый первый раз, когда еще не было таких болтов в продаже. Сейчас в мире крепежа каждый может купить себе такой болт. Раньше такого не было. Я заказывал у токаря и просил его загнуть. Ну, не под ключ. Вот, и одевал трубочку и закручивал. Ну, вот. Сейчас в магазинах доступно с этим. Можно ключом на 19 закручивать. Можно взять головочку с воротком, если у кого-то есть машина. Если нету, то обычным ключом. И все, и затягиваем. Просто устал, ребят. Жене сказал, нахрена это нам надо? Давай выломаем и сделаем плитку. Сейчас, говорит, нет денег, будем пока так. О, все, уперся. Все, уперся, ребят. Все, вот она. О, и последний, вот этот сейчас закручиваю. Так, и, ребят, потом берем и болгаркой, все вот это, все срезаем. Я думаю, что тут все понятно будет. Вот. И подтянул, прошелся, не скрипит. И все. Если где-то скрипит, то чуть-чуть подтягиваете в этом месте. Ну, почувствуйте, как она доходит. Оп, видите? Сразу подъем идет пола. Ну все, сейчас смотрите. Вот я хожу. И нет никакого здесь скрипа. Скрип был страшный, просто страшный, ребят. Теперь видите, все, я хожу и не скрипит. Если где-то, да, скрипит, вот он. Вот. Это сейчас подтянем. Берем и подтягиваем. Ага. Вот здесь. Короче, желательно, ребят, желательно. О, блин, скрип. Ага. Ага. Желательно все это дело не отпиливать сначала. Сначала все просверлили, потом проходим и уже регулируем. Не по много, а по чуть-чуть. Каждую регулируем. Вот.
Вот здесь у меня вообще тут просто нельзя было ходить. Вот так. Так. Ну я просто вам могу подсказать. Вот сейчас сын вот здесь снимет, как тут скрепить. Вот так же и там скрипело. Так же. Видите? Такое ощущение, что идешь вообще по развалинам 80-х годов. Просто. Это просто, ребят, что-то. Жене сказал, я говорю, кончай заниматься хреновней. А она все равно, делай эти. Ну что, ну будем делать. Ребят, ну что, сейчас я начну отпиливать, а вы посмотрите. Поставил диск, сейчас буду срезать, удалять вот эти остатки. Ребят, отпилил все. Ну, вроде бы как сейчас пропылесошу. Вот, я думаю, что это будет более эффективно, чем эта пена. Так что тот, кто задумал пеной, ребят, пеной лучше не занимайтесь. Уже покупайте. Болт этот стоит 16,80. Если подлиннее, у кого там полы более лаги высокие, есть и повыше. 150 где-то стоит 20 рублей один болт. Так что вот у меня еще, гляньте, сколько болтов. Это я там буду продолжать. Вот. Пацаны, ставьте большие пальцы. Чтобы вот большие-большие, много. Как наберем 10 тысяч, так я думаю, что вторую часть сделаем к этому видео. Спасибо за просмотр. До свидания.